Добро. Езжай. Желаю тебе и твоим товарищам, что прячутся по кустам, славной виктории в сражениях с Нильфгаардом. Чувство юмора у тебя гнусное. Но, мужик, ты порядочный. Возьми вот золото, я ж обещал. Выпей за серебряные лилии и память короля Фолькаста. Все. Есть кто? Наверное, на охоту ушел. Следы свежие. Мыслов только что вышел. Ты Мыслов. Слышишь? Волки? Хотя нет. Дикие со... Да. Они опаснее волков. Я собираюсь на охоту. Где ты нашел нильфгаардцев, которых убил Грифон? А, понял. Вы ведьмак, убийца чудовищ. Это о вас в деревне говорят? Ага. Я вам покажу дорогу, конечно, но собак надо перебить, пока они ни на кого не напали. Поможете? Если вам не жаль тупить об них серебряные мечи, стало быть. Почему бы и нет? Грифон не убежит. А вот собаки могут. Так что, ступайте осторожнее. Давно у вас неприятности с этими псами? С начала войны. Как солдаты через деревню идут, бабу изнасилуют да задушат. Мужика убьют для забавы, корову на мясо. А дворнягу? Разве что пнут походя. Ёпт.
Дитер. Знаешь его? Мы вместе служили у помещика. Там, где сейчас войско стоит. Он был конюшем, я охотником при барине. Но это было до того... Давно это было. Мне жаль. Надеюсь, он тебе не друг. Нет, вовсе нет. Так что, покажешь, где нашел нильфгаардцев? Ты знаешь что-нибудь об этом грифоне? Немного. Это зверь не для меня. Зато ты для него в самый раз. Хоть бы поэтому полюбопытствовал. Я по лесу тихо хожу, так что даже грифон не приметил. Шевелись, плотва. Теперь помедленнее. Это здесь. Один лежал там, у пенька, без головы. Второй висел на ветке, кишки у него свисали аж до... Берегите себя. Я справлюсь. Это не первый грифон, с которым я имею дело. Вероятно, не последний. Хорошо, если так. Будьте здоровы. Земля черная от запекшейся крови. Нильфгаардцы здесь что-то отмечали, но грифон их прервал.